Я люблю эти странные звезды, потому лишь, что ты на них смотришь. Где-то там, далеко, несерьезно расстоянием любовь бить наотмашь. Я скучаю, но глаз твоих нежность отражает ночные светила, и уже не страшит бесконечность расставаний. Волшебная сила через космос сжимает пространство, отдалившее нас друг от друга. А бездушная звездная паста стала верной, надежной порукой. Ты не спишь, как и я, в напряжении, между нами ведь версты до версты, тоже ищешь мое отражение. Я люблю эти странные звезды. Не спеши любовь измерить чистотой пустых признаний, ведь в слова легко поверить средь душевных ликований. Но слова немного значат в этом деле непонятно, просто жалкая подачка в фантике давно помята. Разлюбить такое слово в словаре отыщешь всяко, только жизнь глядит сурово и считает это браком. Полюбили, разлюбили, как все просто. Изначально вы, конечно, говорили, что до смерти и в печали. Не может бесконечное чувство это, доводящее до дрожи Маргариту и поэта. Ну а если дрожь исчезла и дыхание стало ровным, будь с собой хотя бы честным, небо краткий миг любовным. Назови это как хочешь, можешь чудом, можешь страстью, нет гарантии пророчеств на дороге, трудной к счастью. Только у черты последней на своей финальной миле можешь ты без лишних бредней утверждать: да, мы любили. В 2 миллиона шпал, а редкие встречи украдкой. Я шанс этих встреч у судьбы украл, с карниза шагнул без оглядки. Запутан неверных решений ход, препятствия войска частоколом, мелькают секунды, неделя, год, но все до сих пор бестолково. Как в шейкере чувства и разум сдал, затянут наш Гордиев узел. Разгадка известна и очень проста. Рубить не спеши или труси. Прошло лет цать, как не близка, склерозом образ стерт до срока, но эту прятку у виска я помню четко, очень четко. И изумруд в прищуре глаз, и бриз тропический дыхание, куда что делось, но не в раз, без лживых стонов покаяния. На-да-да-да! Жмых, когда закат уже не страшен, кулечек радостей земных, вещь током безрассудной кражи. И эта прятка у виска, ну почему же эта прятка, да память тоньше волоска, но тащится за мною краткой.